Добрый день, коллеги. Мы рады приветствовать вас на сегодняшнем докладе по контейнеризации и кластеризации WebLogic. Дело в том, что WebLogic — это не только платформа для разработки приложений, а также очень важный компонент для большинства приложений Oracle. И крайне важно сейчас соответствовать текущим требованиям к управлению приложением, к масштабированию. И сегодня наши коллеги Ян Лиманс и Руслан Ильин расскажут вам о том, что Oracle делает для модернизации платформы разработки приложений. Первая часть доклада будет на английском, вторая половина будет на русском. Пожалуйста, не стесняйтесь задавать вопросы в чат. Мы будем помогать, если необходимо будет, с переводом. В том числе я рада представить первого спикера, представитель команды Product Manager Oracle из Европы, Ян Лиманс. Ян, I would like to pass to you the presenter's slides. Could you please start? Okay, thank you, Daria. Welcome. My name is Jan Lehmann. I'm a business development director in the Europe, Middle East and Africa cloud native team. And I'm based in Brussels, so my apologies for doing this talk in English. My colleague Ruslan, I think, will take over in Russia for the more technical part after my initial presentation. So for now, let's dive into the topic, WebLogic, and more specifically, WebLogic for cloud. I will give you a brief overview of the product roadmap, and then later my colleague Ruslan will dive into the technical details and give you a lot of stuff about the practical implementation of those elements on the cloud. So without further ado, let's get started. Showing you the safe harbor statement, as we will be talking about a few products that are not released yet, so please do not base a buying decision on a product that has not yet been released. Okay, WebLogic. I guess if you participate in this seminar, you know WebLogic, but what you might not know is that WebLogic is being used by thousands of customers across our geography. To be honest, it has been rather quiet around this product. A lot of other Oracle products have taken the spotlights in the previous years, we are actually very happy to announce that now Oracle is back in that spotlight. There's a new clear roadmap and new versions that have very recently been made available that make this software available for the cloud native world. So really bringing that piece of technology that you might have been using for the last 10 years into that new cloud native world. That was really the challenge that we faced, and I think what we are announcing now is really making true on that promise. And that's basically the topic of today. So what is WebLogic? I guess if you participate in the seminar, you do know WebLogic. What you might not know that it is really one of the foundational pieces of the Oracle stack. All of the Oracle middleware has been developed on top of WebLogic. All of the Oracle applications have been developed on top of WebLogic. And a big chunk of the new cloud-native services that are being made available are still partially based on WebLogic technology. So it's a very, very important piece of technology for Oracle and obviously also for you, our customers and partners who have developed your own solutions or solutions that you sold to customers of you of your organization. So a very important piece of technology that allows you to run Java EE, Java Enterprise applications in a very secure, high available and enterprise-grade way. It's been used extensively across the region, as I already mentioned, and most customers really run production-grade
business-critical applications on top of it. So it's very important that we are able to give you a clear view on where that technology is going in the next years. So basically, what are we announcing very specifically today? We are announcing a new offering, which is called WebLogic Server for Oracle Cloud Infrastructure, or WebLogic for OCI in short, and it's really a new deployment model that allows you to run WebLogic in the cloud and more specifically native on top of our second generation cloud called OCI or Oracle Cloud Infrastructure. So highly secure, high performant, and a lot of options in terms of personalizing the way that you will do or can do deployments of WebLogic on top of that environment. Now, what's even more important is that there are two commercial models behind this. One is the universal credits model, which means you don't need any license or anything at all. You just spin up a environment, and you will be billed through your cloud subscription for every hour that service is up and running. So the classic, what we call universal credit model, is now valid for WebLogic. Obviously, you can also do what we call bring your own license. So if you already have licenses that you bought previously, you can transfer those licenses to the cloud and use them on the cloud, in which case you will pay only for the compute resources that are running underneath that installation. So that is the big announcements that we are doing right now. But what is more important is really the roadmap that we are offering. So it's not just that single product. This is just a first emanation of that new evolution that we saw of WebLogic. So if I can summarize, basically we introduced in the various releases of the 12.2 release train a whole range of new features to make the core WebLogic product itself ready for the cloud. So what we did was change the core product, add new features that are important when you are doing cloud-native style development, and that can actually be on-premise in the Oracle Cloud or any other environment that you might want to run WebLogic on. It's really a change in the fundamental way that WebLogic has been built. And it's all aimed at those cloud-native features. DevOps, being able to automate the deployment of software onto the WebLogic environment in a very easy and automated way, opening it up to not only Oracle tools, but also any typical DevOps tools or CI/CD tools that you might already be using. We have included advanced management and operations features to make WebLogic ready for the cloud-native world. The most important element, and I think Ruslan will go into a lot of detail on that, is the move to Kubernetes. So we have enabled WebLogic to run on top of a Kubernetes platform. And that's a very important move that really opens up the ability for you to go for what we call mixed architectures. So you can run your existing on-premise application, you can migrate that to the cloud, run it on top of a Kubernetes environment, just side by side with any other true cloud native microservices or serverless style of programming that you've been doing. So this really allows you to combine best of both worlds, those investments you did in the past on that application, which we call a monolithic application running on top of WebLogic. You can just lift and shift it into the cloud and run it in conjunction with microservices. And by the way, Oracle also offers a number of microservices like the Helidon Java microservices framework, but you can basically use anything. So that's the first key element, mixed architectures in between your typical on-premise WebLogic application and cloud-native type of development using microservices architectures. The second architecture mix that we see is that a lot of organizations are not ready to run everything yet in a cloud model. We still see a lot of workloads on-premise. And again, WebLogic and the tools that we are bringing out today allow you to combine these two worlds, the on-premise world and the cloud world, allowing you to run applications
on both of those environments in various types of topologies, like, for example, test and dev in the cloud, production still on-premise, or certain applications running on-premise because there's some compliancy or privacy things involved, and then other applications that are fully running on the cloud. And you can manage that in a very easy way. We are releasing new management toolings like a product called Verzano. And I must be clear, this is not a product that is available yet. This is one of the roadmap elements that I'm bringing out today, is a framework that allows you to manage those mixed environments. And so, just to make my point, let's be very clear, WebLogic core, the core application server, is binary the same in all these environments. So it is the core application server that we changed so that it can run the identical same version on all these types of environments. Now, obviously, it's interesting to look at the versions that are out there. I know that quite some people still run slightly older versions, let's say. These are the versions that are still supported today, but it's important that you have a view on where we are going. So today, the 10.3, or also called the 11, which is kind of contradictory, version, is still pretty much used by a number of customers. Then we have the 12.1 version, which is out already quite a while. Then we have the 12.2.1 release train, and there we released actually what we call the long-term final release patch set of that version back in September of last year, and that is a 12.2.1.4 version. That is really the latest one that will be supported for a very long time still to come, but that's kind of like the most predominant version where all the function and features are available today. And then just, I think, 2 weeks ago, we released the 14.1.1 release, which is actually a first release of the 14 release train, which is kind of a lightweight version. There will be a 14.1.2 that will have the full feature set, for example, including ADF, that will come out later this year. So that's kind of like the next version. You can already start working on it. You can already start experimenting, but the 12.2.1.4 is kind of like the workhorse, I would say, strategic direction to go for right now. So if you look at those release trains, this is kind of like the end of support of these various versions. And so you can see that specifically the 12.1 version in the middle here is due to be end of support at the end of this calendar year. So that is pretty soon. So you really should start considering migrating from 12.1 to 12.2. If you are on the 11G train or the 10.3 train on the bottom of this chart, you see you still have a year to go, but we know that quite some customers have a large installed base still in this version. So I think now is the time to start thinking about migrating to a higher version, and why not considering whether all or at least part of that installed base can actually run in a cloud environment. And Ruslan will go into much more detail to give you benefits of why that would be interesting for you. Now, let's take a look at that cloud version, right? So what are we releasing exactly? So in this slide, you see the flavor that is in the red box on the left. That is actually WebLogic Pro CI Virtual Machine Edition. And that is the edition that is available today. It has been released about a month ago, and you can do bring your own license and universal credits in a very similar way that you would run your WebLogic on-premise. So you can leverage all the benefits of the Oracle Cloud infrastructure layer, all the complex topologies that you might want to set up in terms of networking and storage and database. It's all under your control. But it is still, I would say, classic compute-based WebLogic. What we will be releasing in a couple of months is the WebLogic for OCI Kubernetes edition. And that will be deploying WebLogic as a managed service on top of
Kubernetes in the Oracle Cloud. So you can you will be able to do that both bring your own license type or universal credits style, and that will really be the future roadmap. If you are already looking at running cloud-native applications on top of Kubernetes, this is something that you might be interested in. Now, please note that all the functions and features to run WebLogic on top of Kubernetes are already available on as an open source framework in on GitHub, where you can simply download the operator. And if you already have a Kubernetes infrastructure running on-premise, you could actually use that to deploy under your own control, so customer-managed, as we say, Kubernetes on top of that. WebLogic on top of that Kubernetes environment. So a very interesting roadmap. Today, moving your workloads to the cloud in a virtual machine way, and in the near future, doing that same thing, but then on top of Kubernetes. Now, there's more to it than that. Obviously, this is interesting for a number of persons in your organization. I think in terms of benefits that you can get out of moving to the cloud, we should take a look at these three types of profiles. First of all, there's infrastructure and operations. So people who are actually managing the WebLogic infrastructure itself, they will be able to automate much further the management and the spinning up and spinning down of those environments using all the features that a cloud environment can offer. You have things like Terraform, which is an automation framework that allows you to do what we call infrastructure as code. So you write a script where you define your target infrastructure, and then Terraform will take it upon himself to spin up that whole environment. That is the underlying technology that we use to spin up WebLogic for OCI, and that allows you to customize that to do exactly what you want in your environment, and to very easily repeat that exact same deployment for a second environment. So there's no extra cost involved. You can just debug your script. Once it's up and running, you can deploy a new environment in a very easy way. And so that reduces the risk of managing these environments. For application owners, typically it's important that we respond quickly to the demands from the business. So here, automating all these tasks allows application owners to respond much faster, to have much shorter release cycles. Instead of having a release every quarter or every month, you can go for much more frequent releases, like in a typical cloud-native environment, where you could actually release a very small change every day, because the risk associated with that release has gone down through the advanced automation. And of course, being able to run your familiar WebLogic environment allows you to leverage all those existing skills that you had for developing that application in a new cloud-native environment. And then finally, for the development people, obviously you can take full advantage of both the, I would say, the old world, the classic Java EE development environment, running in a cloud-native environment and combining it with whatever you're already developing in terms of true cloud-native microservices style. So modernizing an existing application by extending it with microservices, for example, is a very often seen pattern that allows you to respond much faster. You don't have to go into that monolithic application if you don't want to. You can actually combine it with microservices on the same platform. Obviously, underneath the WebLogic environment, very often you require a database. You require a database for the actual WebLogic environment itself. If you are running middleware components like ADF or higher-level stack components, you need a GRF type of installation, and that means you need a database. For that, you can actually use a autonomous database or a database as a service that we offer also. So WebLogic is fully compatible with the different database flavors that we offer on the Oracle Cloud Platform. And that basically allows you to have to pay less attention to that database. The repository database in particular is basically a helper type of database for WebLogic
operators, they don't need to have advanced DBA skills because if you run an ATP database, a lot more of those types of tasks are taken up by Oracle. But of course, you can also use these databases for your actual application that you're deploying on top of WebLogic. So there also, any database can be used, both ATP and the normal database as a service type of application. Let me give you a few examples. So one of the most well-known examples, and it has been announced on a number of our open world sessions, is CERN. CERN is a big-time user of WebLogic, and they moved very early to Kubernetes. So they are now running WebLogic on top of Kubernetes. Initially, they moved to Kubernetes on-premise using that open source operator that I already mentioned, and that you will see in more detail later. And then they started moving those workloads, extending the workloads that they had on-premise to the cloud. The benefits of doing that were, one, much easier management of those environments, and two, they were able to get a higher density of the usage of their WebLogic installations because of the use of a Kubernetes a virtualization environment. Now, although this WebLogic for OCI service is only live for 2 weeks, we already have the first customers, and I'm happy to give you a little bit of a sneak preview on them. I can't mention their names yet because it's early days, I would say, but we have an Italian bank that actually moved a custom-developed Java application straight onto the Oracle Cloud. They set up three environments, test, valid, and production. Pretty small footprint, actually, just a single application, but fully running in the cloud, and one of the reasons, the drivers for doing this so fast was because they were comparing the cost simply of running on-premise or in the cloud, and cloud turned out to be much cheaper in their case. It was a very short project, just 10 days through Oracle Consulting. This project was up and running, and a lot of attention went to the whole security setup. This is a financials-related application. Obviously, you can imagine that no external access to the infrastructure elements of this setup was allowed. So using private networks, et cetera, I think Ruslan will go into more detail on that. And so in terms of footprint, it was basically WebLogic and database together that was deployed. A second example is a Norwegian utility company. They were actually looking at completely eliminating their data center. It's, this company is not a true power company. It's more a company involved in the collection of data of, for example, smart meters. And so they are very IT-oriented, I would say, and they were trying to get rid of their data center for a long time. And as soon as WebLogic was also available as a UC-consuming service, they were able to make that move, not only WebLogic and the database underneath it, but also a number of Microsoft-based applications that they just deployed on our IaaS platform. Now, they have a quite ambitious roadmap to do more to actually, what they did in the first phase was more like a lift and shift. They moved over what they had on-premise and ran something very similar in the cloud. In a second and a third phase, they are looking at leveraging more managed services, whereby they have to do less of the operational part themselves. So with that, I'm almost at the end of my talk. What I would like to ask you is, if you are interested in this, obviously Ruslan will give you a lot of more detail, but we can organize one-on-one sessions. We have hands-on labs where you can actually work with these components. We can look at the deployment aspect. We can look at the cloud-native aspect. How can you start migrating some functions from your monolith applications to a microservices architecture, for example. So a lot of stuff we can do to help you get up and running in this area. And with that, I would like to thank you. Let me quickly check if there's any questions. I see that in the chat somebody says there is a question. Unfortunately, I haven't seen it yet, so I'm going to try to visualize that question. Um,
I see a question on managed cloud native services on private cloud appliances. How should it be delivered? So concerning the on-premise dimension, we do not have managed services in the cloud native space yet, but we do have a Oracle Linux image with the cloud native Oracle Linux image, which allows you to set up a Oracle a Linux environment with all the cloud native components like Kubernetes and functions and what have you, all pre-installed. And so you can very easily spin that up and have a very equivalent environment on-premise on top of Oracle Linux. Obviously, you have to do the whole management yourself, set up machines, install that OS, and spin up the components, and then have that environment in conjunction with the Oracle Cloud environment and deploy applications to both of those environments at the same time. So that's all I see in terms of questions. So maybe if anybody has seen other questions as I'm presenting, it's hard to see. Otherwise, I think this is a good time to hand over to Ruslan. Ruslan, are you online? Jan, thank you. Yes. Do you hear Hello. Me? Yes, I can hear you. Hello. So handing over to you. Okay. Let me do the move one slide. And I think this is, where is your start slide? Here it is. There you go. I leave it to you now. Okay, thank you. Коллеги, добрый день. Меня зовут Руслан Ильин. Я занимаюсь облачными технологиями и в том числе, ну, скорее всего, даже первоначально занимался on-premise решениями. Java, WebLogic, интеграция. И сейчас вплотную мы занимаемся миграцией или возможностью миграции на облачные сервисы. Поэтому, на самом деле, ну, все, что будет сказано в этой презентации, это мое личное мнение, да, которое нужно будет еще проверять и перепробировать. Это вот как раз об этом именно слайд говорит. И я начну, наверное, немножко так философски размышлять, чтобы немножко погрузить вас в эту тематику, уточнить какие-то детали, может быть, то, что было не совсем понятно сказано Яном. Эволюционно развитие шло с точки зрения как и компьютерных как вычислений на компьютерах, да, от больших дата-центров до виртуальных машин, размещенных на каких-то физических выделенных хостах, до облачных вычислений. То есть я хочу тем самым сделать такой некий анонс, чтобы вы понимали, что мы сейчас находимся на следующем эволюционном шаге, и мы осуществляем переход от такого вот виртуализированных сред, где вы сами самостоятельно управляли своими серверами, к переходу еще более абстрактному уровню, уровню микросервисов и контейнеров. То есть все то, что сейчас мы будем говорить и обсуждать, насколько у нас хватит времени, это уровень как раз контейнеризированных приложений. Все, что связано с разработкой таких приложений, такая терминология, как DevOps, микросервисы, я не буду на них подробно останавливаться, будем считать, что вы, в принципе, более-менее уже о них знаете, и они стоят там отдельного обсуждения. Вообще, парадигма микросервисов, как вы уже все знаете, такой новый стиль, ноу-хау, который применим зачастую для проектов с гибкой методологией развития, разработки, там, где требования часто меняются. Когда я говорю, что часто меняют требования, я не говорю о том, что релиз раз в неделю или подчиняется какой-то вот проектной методологии, а именно гибкий подход, когда частота релизов может зависеть от конкретных требований и доходить до нескольких раз в сутки. Это больше применимо для проектов гибких, для проектов, которые подстраиваются под требования заказчиков и здесь сейчас, требования с нечетко размытыми и несколько отличается от таких уже утвержденных систем там хранения записи, с ним хранения данных,
где, в принципе, и методология, и релизная политика уже понятна и жестко задекларирована. Вот как раз о микросервисном подходе мы и будем сегодня говорить. То есть то, что касается подхода именно System of Records, оно, в принципе, остается без изменений. Здесь важно подчеркнуть, что мы сейчас, что вводится еще один новый термин, значит, тоже, чтобы вы понимали, так называемая хореография, потому что до этого, если мы везде пропагандировали оркестровку, то сейчас мы больше будем говорить о хореографии. В чем их отличие? Когда мы говорили про оркестровку, мы говорили про соло, бипл, шина. То есть мы говорили, что есть некий централизованный брокер принятия решений, который знает, как обслужить наш запрос. Сначала вызвать сервис А, потом сервис Б, потом сервис С и сервис Д, нам надо давать ответ. В микросервисном мире все происходит несколько иначе. В микросервисном нет централизованного какого-то брокера, который принимает решение, такого некого там менеджера, который бегает за нас и дирижирует работу каких-то рабочих нод. Здесь логика, она децентрализована и подчинена событийному механизму. То есть, когда мы говорим о микросервисах, здесь, естественно, связан также такой паттерн, архитектурный паттерн, как event-driven messaging, то есть обмен сообщениями, да, в методологии событий, или такой событийной парадигме. В связи с этим, в связи с внедрением такого нового стандарта перехода, ситуация, где постоянно меняется, разработчику требуются гибкие инструменты для поддержки всего этого. Так и возник DevOps, когда мы говорим, связанное с ним понятие Continuous Integration, Continuous Delivery. Это все понятия неразрывно связаны с DevOps, который, конечной целью которого является непрерывная поставка изменений на прод. И с чем сталкиваются Java Enterprise разработчики, которые никуда у нас не делись, они продолжают, они существуют в этой экосистеме и сейчас тоже находятся на стадии трансформации, перехода вот в этот новый микросервисный мир. Они как раз для них, наверное, крайне важным сейчас является то, что среды разработки и тестирования в связи с принятием новых паттернов, парадигм, начинают неимоверно разрастаться. Да, то есть зачастую уже одной среды разработки или одной среды тестирования, или несколько сред тестирования, которые были понятны на методологии так называемой модели системы разработки системы записи или waterfall модели, они становятся уже недостаточны. И вот такие среды нужно выделять уже по требованию. Это как раз диктует нам новый подход разработки. Так, этим становится достаточно сложно управлять. То есть просто так, вот как это было раньше, есть какой-то администратор, которого можно просить, он знает, что сделать, уже такого нет. Выделяется целый пул специалистов, который называется DevOps. Сейчас многие компании активно занимаются набором таких специалистов, которые как раз занимаются управлением этих средств и управлением выделением ресурсов. Я не буду дальше как бы в подробности уходить, я просто как бы плавно вас погружаю эту тематику, чтобы было понимание, да, на чем мы будем сфокусированы, почему именно на этом. В связи со всеми этими изменениями возникла так называемый консорциум или такой проект, можно сказать, еще разработчиков филантропов, главный из которых первая там ее страна коммерческая организация Google, которая объявила о выпуске релиза управления контейнеризированными приложениями, называемый Kubernetes. Эта версия была 1.0. Если я не ошибаюсь, это был 2015 год. И в этот момент как раз начал зарождаться новый стандарт или новый стек, скажем так, технологий, проектов, называемый Cloud Native Computing Foundation. Вот этот вот CNCF консорциум сейчас объединяет в себя практически все компании, те компании мира. Они тоже между собой градируются. Там есть серебряные, есть платиновые, есть золотые спонсоры. Как раз Oracle является платиновым спонсором этого консорциума. И сейчас вот этот консорциум как раз и диктует, с какими инструментами мы будем жить в новом мире, микросервисов. Как мы будем разрабатывать, как мы будем деплоить, как мы будем провиженить, как мы будем выполнять lifecycle management и прочее. Он берет такие технологии, сначала он их осматривает, технологии, то, что сейчас происходит в основном в open-source технологиях, отбирает наиболее интересные, помещает в некий инкубационный период, отслеживает, насколько они адаптируются и успешно для заказчиков, и утверждает их стандарты.
Мы, как разработчики WebLogic, ну, я говорю, мы, понятно, что я не являюсь разработчиком WebLogic, но я как бы являюсь представителем компании, которая является разработчиком, да, данного продукта, отслеживаем эти тренды. Мы тоже в этом консорциуме, я уже говорил, являемся платиновыми членами, и мы реагируем на эти изменения. Каким образом мы реагируем? Мы делаем наш продукт ориентированным на потребление именно в парадигме микросервисной архитектуры. Потребление WebLogic как ресурса. Как ресурса, которое вне зависимости от среды развертывания дает нам нужный нам результат. То есть нам нужно что-то разработать, что-то развернуть и получить результат. И WebLogic как раз является таким звеном. Мы его прединтегрировали с наиболее значимыми, скажем так, проектами, предоставляемыми консорциумом CNCF, и сделали управляемыми с точки зрения Cloud Native среды. То есть тут среды для управления микросервисными приложениями. Таким образом, здесь мы преследуем две задачи. Во-первых, ни в коем случае не обрушить то, что создавалось ранее, не уничтожить тот кодебейс, который был уже унаследован исторически. Это раз. Во-вторых, поддержать новые инициативы. В-третьих, позволить заказчикам, которые уже имеют уже legacy codebase, запускать свои приложения в отвязанной от конкретной среды исполнения. Именно среды исполнения я подразумеваю именно сам физический хост. Неважно, это лишь ваш дата-центр, это клаудный сервис, или это будет какой-то, если мы говорим про клаудный сервис, это будет некий bare metal, либо это какая-то виртуальная машина. В любом случае, WebLogic вам позволяет предоставлять вычисляемый ресурс, который вы можете управлять в среде, в отвязке от физического исполнения. Здесь, как понятно, что краеугольным камнем микросервисного такого подхода, как я уже обозначал ранее, является поддержка Kubernetes. По сути дела, вот этот вот контейнер или такое приложение, или, можно сказать, даже набор децентрализованных сервисов по управлению контейнерами позволяет как раз вот случиться такому событию, чтобы WebLogic стал отвязан среды исполнения. Мы прединтегрировали его с помощью так называемого оператора, о нем я поговорю чуть подробнее. Мы автоматизировали инструмент сбора данных о домене, развертывания домена, миграции его в сборке для докер-контейнеров и тому прочее. Плюс ко всему, позволили логи, чтобы они отслеживались инструментами, опять же, предоставляемыми Cloud Native платформой, такие как Grafana, Prometheus, Kibana, Elasticsearch, для анализа и дальнейшего отслеживания. Все это позволяет как раз нам говорить то, что наш WebLogic начал полноценно поддерживать Cloud Native приложения. В первую очередь, вот, чтобы перейти дальше, несколько таких важных фишек, благодаря которому вот этот переход, наверное, состоялся у нас очень быстро и очень удачно. В первую очередь, это возможность так называемого эластичного или упругого масштабирования кластера WebLogic. Он основан на всем уже известных динамических кластерах, где мы можем по требованию выделять нужное количество серверов в нашем в кластерной среде. И плюс к этому добавляет возможность реагировать на изменения в кластере либо по расписанию, либо при изменении каких-то workload'а, нагрузки на основной кластер, автоматически выделяются нужные ноды или уже убавляются. Вот это вот один из краеугольных камней, который позволяет нам гибко работать в облачной среде. Второе – это так называемый REST Management API. Он позволяет нам управлять нашим WebLogic через REST API. Вот как раз вот в Cloud-native среде это как раз то, что нам нужно. Да? То есть вот это вот, как вы знаете, WebLogic управляет двумя возможными средами. Это либо его консолью родной, либо через VLSTS-скрипты. Что вот VLSTS-скрипты как раз наиболее частое применение. Это такой командный интерфейс для WebLogic.
Вот REST Management, он позволяет делать то же самое, только через REST API. И как раз вот это позволяет Kubernetes управлять WebLogic. Вот именно на базе вот этого вот REST Management API WebLogic стал управляемым с помощью Kubernetes. Также рада сообщить, что вот мы как раз совершенно недавно выпустили новый релиз WebLogic 14.1.1. Главное его, значит, из нововведений, то, что мы полностью теперь сертифицированы и поддерживаем Java 8. Java 8, также поддерживаем Java 11. Поддерживаем теперь такие стандарты, как HTTP 2. И что позволяет нам, опять же, более полноценно реализовывать паттерны микросервисной архитектуры, да, то есть быть более гибким для этого. Тоже как бы не буду более подробно останавливаться на этом, но это можно всех этих фич, можно вот на страничке у нас уже опубликован релиз, можно будет ознакомиться более подробно. Так вот, как я уже говорил, что вот наш подход будет интересен вам с точки зрения поддержки вашего уже написанного CodeBase для возможности его миграции в различные среды исполнения. Здесь можно рассмотреть как миграцию on-premise, когда вы делаете, например, пока что делаете некий свой внутренний кластер, внутреннюю среду исполнения на Kubernetes, и таким образом подготавливаете себя и свои ресурсы для последующей возможной миграции либо в private, либо в public cloud. И вот здесь как раз у нас вы можете это осуществить с помощью уже готовой интеграции с оператором, то есть фактически без изменений самой структуры вашего проекта или домена, с помощью уже автоматизированных инструментов собрать нужную информацию и сделать такую миграцию. Второй момент, после того, как вы осуществили вот такую миграцию внутри себя, убедились в том, что это работает и оно, соответственно, соответствует вашим ожиданиям, вы можете либо остаться на этом же уровне и получать преимущество от использования Kubernetes, либо же переместиться в уже нашу CI, Oracle Cloud Infrastructure. Это возможно тоже в двух опциях. Первая опция – это такой чистый, скажем так, IaaS или чистый bare metal, где вы, грубо говоря, сами создаете свою виртуализированную среду и уже на базе своих подготовленных виртуальных машин туда выгружаете свой домен WebLogic, где он работает фактически так же, как он работает сейчас, только в облаке. Это одна из опций. И вторая опция – это как раз вот переместить то, что вы развернули у себя в Kubernetes on-premise, можно переместить в облако. Тут возможно как поэтапная миграция, то есть сначала в on-premise, потом в облако через Kubernetes, либо сразу же напрямую Kubernetes в облако с помощью оператора. Опять же говорю, вот это все осуществляется без каких-то изменений, существенных изменений домена. Все это стало возможным благодаря тому, что мы сейчас полностью сертифицированы для работы с докер-контейнерами. Теперь мы можем говорить, что наш WebLogic имеет возможность контейнеризироваться. Есть на базе Linux мы можем разворачивать, создавать свои контейнеры, куда деплоить наш WebLogic и уже заранее подготовленный имидж регистрировать или пушить в репозитории докера. Кроме того, что мы сертифицированы докер-контейнером, у нас есть целый набор сценариев для поддержки возможных блоки имиджа. То есть есть уже готовые веб-лоджики, где вы просто берете нужный вам веб-лоджик, говорите, например, dev-опции, и запускаете контейнер сразу одной строкой. Либо вы можете скачать, например, отдельно Linux, отдельно JRA или JDK, и на базе него там отдельно закачать WebLogic и собрать свой имидж. То есть такие сценарии тоже уже готовы, тоже у нас есть свой раздел GitHub, где этим можно воспользоваться. Здесь еще стоит упомянуть, что у нас, начиная с версии 14.1.1, появилась специальная deployment единица, называется WebLogic Slim. Он весит где-то порядка мегабайт, процентов 60 меньше, чем стандартная дистрибутив WebLogic, за счет чего добились? За счет того, что повыкидывали оттуда много чего того, что было стандартным
в стандартном дистрибутиве, например, там уже нету административной консоли, там нету сэмплсов, вот примеров развертывания образцов, там нету дополнительного инструментария, который большая часть используется опционально. За счет этого он стал меньше, он стал, соответственно, создавать образы на базе него стало проще. Это критично для таких проектов, где, ну, то есть, где реально сталкиваются с экономией ресурсов и где требуется от Ugloogic, допустим, его конкретные возможности без использования всех фич. Тоже можно более подробно ознакомиться на нашем сайте о том, что туда входит. Как я говорил, что создание докер-имиджа с Ugloogic это очень простая операция, ее можно выполнить в домашних условиях, буквально за полчаса. Мы поддерживаем создание Docker имиджа на базе Linux. Скачивается GDK 7 либо 8, инсталлер сам. И, соответственно, с помощью уже готового сценария вы создаете имидж, на базе которого потом уже создаются контейнеры для дальнейшей работы. Все достаточно просто и тривиально. Становится все немножко интереснее, когда мы говорим о том, что сам Ugloogic теперь, как на базе самого докер-контейнера, создать нам домен. Да? То есть, вот мы, как, все-таки Ugloogic мы ценим за то, что он нам позволяет создавать кластерную, управляемую, мощную кластерную среду на базе доменов. И как вот этими доменами мы теперь можем управлять докерами. Здесь, смотрите, здесь тоже, чтобы они не путались, тоже такой момент тонкий. И докер сам по себе умеет управлять кластером и имеет свою кластерную структуру. И Kubernetes, да, тоже как бы инструмент, который делает кластер с контейнированных приложений. Вот как бы здесь мы на самом деле поддержим и ту инициативу. То есть мы можем работать как напрямую с докером-кластером, называемся так, называемый докер-сворм, если не слышал о нем. Такой Docker Roy, да. Мы можем работать именно в Docker Roy, там напрямую поддерживая, либо можем, как там будет описано ниже, работать с Kubernetes. Вот если говорить с точки зрения поддержки кластера Ugloogic в докере, то здесь для по дефолту, когда вы создаете свой имидж, у вас всегда будет стартовать сначала только админ сервер, если вы никаких дополнительных опций не дадите ему. Ему будет назначен порт 8.0.1 по умолчанию по дефолту. Это будет ваш администратор одиночка. Он будет болтаться вот в вашем одиноком домене, то есть даже не созданном домене. Если вы хотите уже создать ваш домен, тогда вы уже должны к вашему уже имиджу добавить дополнительную опцию create manager server, я точно ничего не помню, как команда называется, по-моему, create server, где он уже создаст менеджер сервер в контейнере и создаст ноду менеджер. Вот как раз есть как раз ноду менеджер и будет узлом, отвечающим за живучесть самого сервера, то есть за то, что он за старт, рестарт будет управление производиться через ноду менеджер. Если рассмотреть его с точки зрения развертывания как кластера, здесь у вас тоже есть две опции. Вы можете развертывать кластер из докер-контейнеров как на одной физической машине, да, но и, соответственно, но вы должны позаботиться о том, чтобы у вас, соответственно, порты не пересекались, чтобы у вас имена не пересекались. То есть вот эти вот вы должны об этом сразу ранее позаботиться. И все вот у вас будет работать на одной машине через собственную сеть Overlay Network докера. Либо вы можете также запустить его на разных хостах. Это тоже возможно. Мы на каждом хосте ставится свой Docker Engine, да, то есть этот как раз контейнер для исполнения контейнера Docker. И каждый Docker Engine, соединяя друг с другом через его сеть, Overlay Network, может, соответственно, общаться, создать необходимую топологию для развертывания кластера. То есть таким образом вы, в принципе, можете даже на уровне Docker-контейнера, управляя нативными способами самого Ugloogic, создать ваш кластер из Ugloogic. Здесь вот будет вам разослана презентация, я собрал ряд полезных ссылок, как мне кажется, вот, чтобы вы для вашего такого быстрого старта, чтобы можно было посмотреть, как это работает, как это будет, вот сможете уже это опробировать. Теперь плавно перейдем к самому Kubernetes, как вот к краеугольному камню. К краеугольному камню
наши Cloud Native инициативы. Буквально в двух словах просто еще раз подчеркну, что Kubernetes – это портативная расширяемая платформа с открытым исходным кодом для управления контейнерными рабочими нагрузками и сервисами, которая облегчает декларативную настройку и автоматизацию. Почему я прямо это зачитал? Чтобы просто, ну, то есть было понятно, да, то есть область задач Kubernetes. То есть Kubernetes не выполняет, то есть, задачи оркестровки, хореографии, это не его задача. Да. Его задача конкретно управление контейнерными нагрузками и сервисами, которые обеспечивают работу этих контейнерных, самих контейнеров. То есть это его среда, по сути дела, это некая среда исполнения. Поэтому в чем фишка Kubernetes основная, такой вот, наверное, плюс большой, за что его все любят, это когда, опять же, когда мы рассматривали кластеры докеров, мы говорили, что мы обо многих вещах должны позаботиться вручную. Здесь же у нас о таких вещах, как падение узла, поднятие узла, пересечение вот с портами, обеспечение правильного провиженинга этого узла при накатывании патча, апдейте. Обо всех этих вещах заботится сам Kubernetes. То есть мы, по сути дела, с ним общаемся декларативным способом через некий набор правил. Да? Даже не напрямую, то есть со своими сервисами, со своими контейнерами внутри, если мы туда их запулили, он работает сам. Ну, то есть это такая безопасная среда, которую очень тяжело поломать. Ну, при желании, конечно, можно все сломать, но вот она позволяет, если правильно, секьюрно все настроить, она позволяет как бы все это безопасно управлять всеми разработками. И, соответственно, мы поддержали инициативу Kubernetes не только словами, но и также делом. Oracle Cloud Infrastructure мы запустили свой контейнер engine для Kubernetes, OKI так называемый, который как раз вот решает задачу такую, как поиск там, свободного железа у себя где-то в дата-центре, выделение там нужных сервисов, которые умеют там работать, настраивать, там подключение всех DevOps сред к этому кластеру и прочее-прочее, то есть обеспечение его живучести. Вот так все эти заботы как бы Oracle берет на себя, и вот все управляется в облаке. То есть вам достаточно будет просто сказать, сколько вам нужно узлов в пуле, сколько, ну, какую вам использовать, какие вам использовать машинки для нод. Ну, то есть я там Kubernetes оперирую нодами, и важно указать, если мы говорим про облачный ресурс, важно указать, что это будет за ноды, это будет виртуальная машина, если какие-то, то какие ресурсы им выделить, вот такие вещи. Вы достаточно указываете все в виде такого набора команд, и за вас наш облако вам развернет полноценный Kubernetes кластер. Здесь важно подчеркнуть, что вот наш как раз Kubernetes Engine в облаке, он по большому счету бесплатен сам в себе. Вы платите только за ресурсы, которые вы подключаете к Kubernetes. Ну, то есть вы говорите, вот мне нужен Kubernetes, в нем будет там 6 нод, у каждой ноды будет там, значит, сервер Linux, там Red Hat 7.7, там, значит, с двумя CPU, там, значит, 16 гигабайт на борту. Вот за этот ресурс вы платите, за то, что он работает, что-то считает. А за сам Kubernetes вы ничего не платите. Как раз Oracle, в принципе, берет на себя заботу за работу этого сервиса как такового, да, а вы просто управляете сервисом, по сути дела, говорите, какие ресурсы, которые вы используете, потом вы ему используете. То есть такая очень удобная модель для с точки зрения работы. Так, значит, ну, как я уже говорил, что-то бесплатно, да, платится за используемые ресурсы. И, значит, непосредственно, как мы работаем с Kubernetes, значит, как это осуществляется вообще интеграция с ним. В облаке Kubernetes предоставляет свой API, то есть он понимает, что контейнерные приложения могут быть несколько сложнее, чем просто старт-стоп, рестарт. И представляет некий API, который разработчик может использовать для имплементации инструкций или порядка выполнения инструкций для работы с его нативной средой исполнения контейнеров. Вот
с точки зрения веб-лоджика такой средой является его домен, где именно веб-лоджик и знает, как, каким образом осуществляется репликация сессии между узлами кластера, каким образом осуществляется там, значит, поддержка отказа устойчивости синглтон сервисов, каким образом там осуществляется пересистинг для GMF и прочее, прочее. Вот эти вещи, которых не знает оператор, у Kubernetes он понимает, что он о них не знает ничего, мы такие инструкции загружаем ему через оператор. Мы берем оператора, его API, подставляем туда свою имплементацию, и через эту имплементацию, соответственно, он начинает управлять нашим доменом, как будто это его родные поды, скажем так. Да? Поды — это вот исполняемые единицы, это, по сути дела, контейнеры, которыми оперируют Kubernetes. Поэтому здесь, при использовании оператора, операции управления Kubernetes, операции управления доменом, они полностью становятся автоматизированными. Такие операции, как создание ролей для получения права на запуск, останов, рестарт, назначить эти роли на конкретную группу пользователей, можно, соответственно, создавать домены, включать персистент волюми, это вот как раз дома, где будут храниться ваши логи или где-нибудь сохранять состояние ваших GMS-сообщений. Там можно создавать непосредственно там, где будут расположены domain home, бинарники вашего приложения и тому подобное. То есть вот эти все вещи, они становятся доступны через управление оператором. Здесь стоит подчеркнуть, что при таком подходе node manager нам не нужен. То есть при использовании развертывания веб-лоджик домена в Kubernetes мы не используем node manager, потому что, по сути дела, lifecycle management самого management сервера, он берет на себя Kubernetes через свою топологию там, управления подами. Но кроме того, управление оно возможно доступно как через команды Kubernetes, через команду kubectl, это вот как раз среда для командная среда для работы с управлением Kubernetes, так и возможность работать через админ, привычную вам админ консоль, она также сохраняется. WebLogic, вот здесь более подробно, вот на картинке, значит, мы можем рассмотреть, как это работает. То есть, смотрите, здесь пользователи помещают, значит, имидж веб-лоджика и оператор имидж. То есть это два имиджа. То есть нам нужен, кроме самого веб-лоджика, нам нужен еще оператор имидж. И оператор имидж нам доступен на GitHub'е. Он оттуда скачивается, на базе него создается имидж. И он тот же самый помещается в локальной репозитории Kubernetes. И после того, как они туда помещены, мы указываем там нужные credentials, там админ сервер, логин, пароль, указываем специально, помещаем туда конфигурационный файл, для того, чтобы, который описывает сценарий развертывания домена, тоже немножко более подробно покажу, насколько успею. После чего Kubernetes через его собственную утилитарную среду, скажем так, или сервис, называемый домен, подгружает эти имиджи и запускает у себя, развертывает у себя контейнеры. Здесь важно подчеркнуть, что вот управление самим веб-лоджиком осуществляется через собственные механизмы Kubernetes. То есть когда он развертывает эти поды, нужное количество реплик или так называемых инстансов менеджер серверов он уже управляет через собственные средства. То есть он не использует это ни node manager, ни велосты команды, он использует это собственное внутреннее API, вызывая внутри себя через оператор имплементации соответственно команду боджики и развертывает нужное количество нод. Здесь, кроме того, как масштабирование, здесь масштабирование может управляться как по on-demand, по требованию указан нужное количество узлов в Kubernetes,
Либо мы можем также здесь же использовать полноценный WebLogic Diagnostic Framework. Я немножко тоже чуть подробнее там, буквально один слайд покажу, для управления нашим кластером. Тут же как бы это позволяет более гибко управлять именно эластичностью кластера. Здесь, когда наш WebLogic уже находится внутри Kubernetes, все его логики, и рантайм-метрики, они уже выгружаются в специализированные инструменты, уже представляемые самой Cloud-Native средой. Например, для мониторинга это может быть там использовано Prometheus и Grafana. Для логов это у нас используется Elasticsearch и Kibana. То есть эти вещи уже, они подключаются автоматически, и туда все эти вещи уже экспортируются. С точки зрения возможности эластичного управления кластером WebLogic, который также используем в Kubernetes, как я уже говорил, есть так называемый WebLogic Diagnostic Framework, который позволяет вам управлять размером кластера в зависимости от политик. Такие политики могут быть это как банальное расписание, также и политики по нагрузке на сервера. Это может быть возможность, например, сбор данных и на базе заранее подготовленных данных и метрик по ним давать специальные команды по добавлению нового узла кластера или наоборот его удаления и тому подобное. То есть это автоматизированный фреймворк по управлению размером нашего кластера, который вот легко настраиваем и, соответственно, он декларативно, скажем, настраиваем, и он управляется в рантайм среде. Вот. В том числе Kubernetes может использовать и метрики этого диагностик фреймворка для управления своими подами. Да? В том числе его может использовать. Кроме того, кроме как оператора для WebLogic, у нас есть также оператор для Coherence. Кто использует Coherence, то есть вот они, соответственно, могут также продолжить использовать Coherence уже еще внутри Kubernetes, потому что, по сути, управление самим Coherence возможно также с помощью Kubernetes-оператора. И по поводу возможных сценарий миграции, я уже обсуждали такие в общих чертах, тоже хотелось бы тоже подчеркнуть, что возможно управление как в on-premise варианте, так и в облачном варианте. И миграция осуществляется именно за счет оператора. Вот дальше я вам покажу, какие вот здесь именно подчеркнуто, что используются автоматизированные средства для переноса, потому что миграция вручную, она трудно осуществима и мало кого заинтересует. Мы на самом деле для этого очень хорошо подготовились, и вам покажу, какие там есть средства для миграции. В первую очередь, мониторинг-экспортер, возможность экспортировать рантайм-метрики самого WebLogic для таких сред мониторинг, как Prometheus и Grafana. Вот здесь вот на самом деле можно видеть такой пример такого дашборда в Grafana, как раз метрики WebLogic в нем отслеживаются. И, кстати, Grafana может не только отображать метрики, но также и влиять на эластичный размер кластера WebLogic с помощью своего инструментария, то есть если какие-то метрики превышают какие-то показатели, она может тоже давать команду Kubernetes на размер этих управляемых подов. То есть это все они взаимосвязанные продукты. Логинг есть уже тоже в Cloud-Native среде. Зарекомендовали себя как стандарт ElasticStack. Выгружаются логи, можно их анализировать, можно их просматривать. Можно смотреть и просматривать метрики даже бардах Kibana. Вот здесь как раз пример таких метрик. То есть, как видите, если мы до этого использовали исключительно Enterprise Manager, да, WebLogic, если мы говорили раньше по развертыванию в on-premise варианте, либо в варианте, например, развертывания какой-нибудь Private Cloud, но с нативными средствами WebLogic, то здесь появилась возможность использовать это вот Cloud-Native инструментарий, которые отвязывают вас уже от необходимости там,
привязка к конкретным административному пулу ресурсов, специалистов определенного уровня и прочее. И вот непосредственно сам инструментарий, который позволяет вам осуществлять работу с облаком в новой среде. Первое, что хотелось бы на что рассмотреть, это WebLogic Deploy Tooling. Для чего он предназначен? Его основная задача – это интроспекция домена, скажем так. То есть вы говорите, вот у меня есть домен, вот у меня он премисе, в нем там два узла, сервер 1, сервер 2, есть задеплоено некое приложение. И вот вы хотите, чтобы этот домен, в каком виде вы его видите, в таком же виде он стал доступен в Kubernetes. Что вам для этого нужно? Вам для этого нужно запустить так называемый deploy tooling, который входит в поставку самого WebLogic. Называется команда createDomain. Вы ее запускаете. Она обнюхивает ваше локальное размещение вашего домена, смотрит все зависимости, интроспектирует, исследует GNDI дерево на необходимые ресурсы, смотрит, где расположены непосредственно бинарники самого приложения, все ресурсы, которые она использует, и создает некий файл, архив, она его зипует, и туда заносит все артефакты этого домена. Плюс к этому она еще создает параллельно с ним так называемый VDT модель или WebLogic Deploy Tooling модель. Это YAML файл, файл в формате YAML, как раз с описанием сценария развертывания вашего домена. Вот эта вот штука, она позволяет вам потом, наряду с другими инструментами, использовать, чтобы перенести ваш домен уже непосредственно в другую среду исполнения. Причем ее действие не ограничивается только вот миграцией одного домена куда-то там, в Kubernetes, да. Она позволяет вам задействовать ее в ваших поставках релизов, если вы используете Kubernetes. То есть, если вы даже не используете Kubernetes, или вы просто используете исключительно реализацию кластера на докерах. Чему она это позволяет делать? Когда ваш WebLogic находится в контейнере, автоматизированным, вручную работать с ним становится несколько муторно. То есть приходится делать очень много команд по тому, чтобы поместить туда редеплой приложение, потом произвести редеплой этого контейнера, заменить имидж в репозитории. То есть там много всяких шагов для того, чтобы это сделать. И вот как раз deploy tooling – это один из первых шагов, который при любом изменении в вашем домене, ваш разработчик что-то делает в своей среде, деплоит приложение, меняет ресурсы, и каждый раз, если он хочет задеплоить свои изменения в Kubernetes, первое, что он делает, он запускает вот этот вот deploy tooling, который смотрит, если он первый раз его запустили, он переносит весь домен как есть, второй раз его запустили, он перенесет только те изменения, которые внесли в этот домен. Например, поменяли пароль в базе данных. Потому что он передеплоит имидж, в котором будет изменена только data source с паролем. И такой инструмент надо использовать, можно использовать, конечно, вручную, каждый раз запуская его, но лучше, конечно, использовать его уже непосредственно с средствами сборки, такими как Jenkins, да, многие используют его. Как если вы ставите пайплайн Jenkins, вот один из первых шагов такого пайплайна как раз будет запуск вот этого deploy tooling, который будет каждый раз подмечивать домен и создавать вот такой вот сценарий переноса изменений. Вот как раз пример вот такого YAML файла здесь как раз перечислено. Вот первое, что вы видите, да, админ username, админ password, это доступ к нашему админ серверу. И вот эти вот property мы можем указать в этом отдельном файле, чтобы он их подцепил во время деплоймента. И указываем в дальнейшем уже топологию нашего кластера, порты подключения, ресурсы, они там ниже перечислены. Используя вот этот сценарий, как раз происходит непосредственно само автоматическое развертывание. Как я уже говорил, что deploy tooling может не только переносить домены, но также а также интроспектировать и любые изменения и переносить их
переносить их в ту среду исполнения, которая вам необходима, контейнерную, так, Kubernetes. То есть без, если мы говорим, что это контейнеры, тогда он будет создавать доноров и генерировать имидж для этого контейнера. Если мы говорим про Kubernetes, тогда будет через изменение namespace для управляемого, изменение namespace внутри самого Kubernetes, через который он понимает, что произошли эти изменения в домене, и он даст управляющий воздействие на свои поды. То есть он их застопит, обновит, зарестартит, сделает сам. Все это невозможно без использования еще одного инструмента, который называется Image Tool. Как раз Image Tool – это тот посредник между сценарием развертывания вашего домена или внесения изменений, или внесенных изменений в наш домен, до непосредственно внесения в саму среду исполнения. Чтобы это произошло, например, чтобы эти изменения попали в Docker или в Kubernetes, понятно, что нам нужно создать имидж. Вот как раз имидж, используя описанный сценарий в YAML-файле, созданном в инструментарии WebLogic Deployment Tool, он создает этот имидж. Первый раз, когда вы его используете, вы просто даете ему, вы говорите, например, я просто хочу создать WebLogic с нуля. Вот мне необходимо скачать его, взять оттуда-то. Вы можете использовать либо паблик репозиторий, либо какой-то свой параметр репозитории. Потом вы говорите, мне нужно скачать некий набор патчей. Вы можете указать прям их номера, если прям ваша политика настолько дотошна, что отслеживает даже до номеров патчей. Вы указываете свои credentials для подключения к серверу MyOracle Support. Отдаете это, скармливаете это image туринг, запускаете команду, и он автоматически вам с нужных ресурсов закачивает дистрибутивы, слой за слоем создает имидж, подключается к MyOracle Support, аплает туда патчи, и вы на выходе получаете и пушит это все в ваш репозиторий. Либо это будет локальный репозиторий ваш собственный, либо это может быть репозиторий уже в неком развернутом Kubernetes, да? Или рядом с Kubernetes развернутом репозитории. После чего, кроме того, если вы говорите, что нужно проапдейтить, то же самое, вы этот имидж закачиваете с репозитория и говорите апдейт, и он, соответственно, закачивает в имидж необходимый патч. С точки зрения, когда вы вносите изменения уже непосредственно в ваш домен, то есть вы работаете с вашим приложением в вашем домене, тогда здесь вы, кроме того, что вы указываете подключение к MyOracle Support, вы еще можете скормить его диаграммой, или YAML-файлом, да, сценарием, полученным из WebLogic Deployment Tooling. То есть он берет, смотрит, что он делает в первой строчке. Он смотрит, есть ли запрашиваем имидж в репозитории. Он вот этого забирает. Дальше он открывает YAML-файл, в котором описано топология и структура вашего домена, он ее применяет, в следующем исполняемом слое, докачивает при необходимости нужные патчи и пакует уже в имидж и опять же кушает в репозиторию. Таким же образом осуществляется последующий деплой приложения. То есть если вам нужно деплой приложение, вы опять же ваш пайплайн или Jenkins добавляете новый там шаг, говорите, что будет деплой приложение, где будет сначала первым он запустит, опять же, интроспектив домен, увидит изменения, внесет их в сценарий, дальше имидж тул этот сценарий подхватывает, закачивает имидж, который лежит в репозитории, тот имидж, который мы указали, и применяет эти изменения. То есть вот такой вот процесс, такой continuous delivery, он такой непрекращающийся. Здесь в этом плане, если смотреть картинку в таком вот глобальном виде, да, в глобальном виде, вот интересно, в этом плане, с точки зрения вот такого DevOps-инженера, картинка выглядит следующим образом. То есть разработчик делает коммит в GitHub, где хранится его, прогнал какие-то свои юнит-тесты, сделал код, прогнал свои юнит-тесты, убедился, что, в принципе, код выполняет базовые требования. Дальше он делает коммит в GitHub,
после коммита автоматически, естественно, это событие подхватывает Jenkins и запускает свой пайплайн. И как раз этот пайплайн начинает обрабатывать этот сценарий, который мы ранее рассмотрели. Забирает имидж из репозитория, апдейтит в нем нужные слои, дальше этот имидж опять собирает, дальше, соответственно, присваивает этому имиджу через, ну, мы нужен так, в namespace через так он обновляет тег, через этот тег, обновленный тег, либо он там оставляет для вашего контейнеризированного приложения на уровне докера, да, либо он, соответственно, он его дальше деплоит уже в репозитории, пушит его в репозитории Kubernetes. Kubernetes, соответственно, видит, что изменился, в namespace изменился тег. Он, соответственно, эти изменения берет, вытаскивает имидж из своего репозитория с нужным тегом, обновляет поды один за другим, и, соответственно, так и получаете ваше приложение. То есть одним коммитом в Git вы запускаете целый пайплайн, который обновляет ваше приложение в Kubernetes, либо в докере, как, в смысле, какой кластер вы, на какой кластер вы вольно остановитесь. Здесь еще очень важно, если вы, соответственно, уже переходите или вы рассматриваете переход к такой парадигме разработки, так называемое использование OCI-сервис-брокера. На самом деле OCI-сервис-брокер, хоть и называется OCI-сервис-брокер, а он, этот сервис-брокер, это называемый открытый API, вообще для всех, рекомендуемый для всех облачных провайдеров. Мы, как зрелые и честные облачные провайдеры, его комментировали, и благодаря которому Kubernetes может без использования каких-то дополнительных усилий прямо внутри Kubernetes кластера подключать облачные ресурсы. Ну, например, вашему приложению нужны какие-нибудь бакеты, да, где вы будете хранить какие-то дополнительные объекты. Вы это можете прямо указать сразу при деплойменте. И он, когда будет деплоить на под вот этот контейнер, разворачивать его в поле, он, соответственно, даст команду облачным ресурсу, который за него подготовит нужный бакет, выделит нужные ресурсы и подключит. Либо базу данных, например, ATP, да, там в нашем транзакшн процессе. Соответственно, развернется база, подготовится с нужным креденшалом, с нужными требованиями и будет доступна для самого приложения. Тоже оно не требует дополнительных усилий для разработчика, опять куда-то идти в облако, так что-то задеплоили, еще заранее там идет какие-то усилия для его подключения. Это все делается через сервис-брокер. Эти проблемы как раз он решает. Так. И с точки зрения вот такого исполнения среды, использования контейнера для такой модернизированной Java-разработки, вот как видите, да, то есть он в целом, в принципе, то, что я уже говорил, он похож, еще раз, похож на то, что я показывал ранее, здесь просто более развернуто, с применением шестого шага именно использование сервис-брокера. Вот обратите внимание, на шаге номер 6 мы можем использовать сервис-брокер для работы с сервисами самого облака. Ну, в данном случае это показывает, например, Oracle Famous Database. Хотя это может быть месседжинг-сервис какой-нибудь быть. То есть мы можем получить месседжинг-сервис облачный. И прямо на уровне, и он во время деплоймента он сразу выделит нам нужный сервис, и наше положение сразу получит ему доступ, начать с ним работать. Также хочется немножко буквально в двух словах рассказать, что кроме самого блоджика мы сейчас активно занимаемся и продвигаем фреймворк, называется Helidon. Helidon – это один из фреймворков разработки микросервисов, наряду с другими фреймворками, так как Spring Boot, вы, наверное, о нем хорошо слышали. Там еще есть другие, там на самом деле, там достаточно там их таких, Micronaut вот один из тоже известных. И вот этот вот как раз он внутри себя инкапсулирует все тот нужный стек технологий для быстрого создания микросервисных приложений, типа вот то, что мы под ними понимаем, да, легковесных, интуитивно понятных, которые реализуют, в принципе, все спецификации Java. Здесь у нас есть вот два варианта использования Helidon. У нас есть как он версия для SE, также есть Helidon, так называется, использование микропрофайла. Это вот микропрофайл, это знакомый для тех, кто работал в Java E, они будут знакомы, что они понятно, что такое микропрофайл как раз. Это вот как раз паттерны для enterprise разработки. Они тоже доступны. По сути дела, с помощью этого фреймворка мы можем расширять функциональность нашего блоджика. То есть, смотрите еще раз, блоджик, он чем хорош? То, что мы ранее написали наше Java и приложение, там, допустим, вот SOA-шное приложение, да, там, вообще любые приложения, да, для Fusion Middleware или для каких-то других приложений, которые мы там раньше разрабатывали и поддерживали какие-то там наши, мы также продолжаем поддерживать уже в такой cloud-native среде.
Если мы, соответственно, хотим двигаться дальше и хотим использовать там все преимущества микросервисов и фреймворков, мы можем расширять функциональность нашего приложения через Helidom. Вот это, в этом вся идея. Как раз он поддерживает все основные спецификации, нотации для поддержки, ну, для такого вот смещения разработки, да, в сторону Logic, как рядом, и плюс еще новая функциональность, она будет разрастаться за счет использования микросервисного фреймворка такого, как Helidom, к примеру. Кроме того, хочется еще тоже буквально два слова пробежаться, что у нас мы работаем, и уже WebLogic уже сертифицирован с нашей виртуальной машиной GraalVM. Кто про нее еще не слышал, очень рекомендую прочитать. В двух словах, GraalVM – это очень быстрый, это виртуальная машина, для очень быстрого исполнения Java-кода. То есть она может, уже внутри себя она содержит такие ряд агрессивных инструкций по оптимизации кода, такие как там inlining, там есть еще дополнительные там, значит, обнаружение мертвых циклов, ну, то есть те алгоритмы, которые уже используются, только они более в таком оптимизированном, агрессивном виде. Плюс к этому у него еще есть свой инструментарий для создания native imagery, то есть свои бинарники, где мы можем просто сразу на голом железе запустить наше приложение без предварительной установки JVM. Вот все эти вещи, они реализованы с помощью GraalVM, то есть это она, ну, достаточно отдельная презентация, и вот мы его уже используем. То есть он есть, как и обычно Java, он есть в двух релизах, и есть Community Edition GraalVM, есть Enterprise Edition GraalVM. Вот Enterprise Edition, он такой более, там есть несколько ряд фич, которые позволяют использовать его в Enterprise среде более гибко. А Community Edition доступен для скачивания, вот можно, в принципе, даже в своих проектах там поэкспериментировать, абсолютно бесплатный. У меня, к примеру, например, вот у себя я часто использую Eclipse. Ну, скажу вам, вот я делал дебаг, вот когда скачал GraalVM, но мой код, который ранее был написан, ну, тогда же на скидку, без каких-то замеров, на 15-20% стал выполняться быстрее. Вот, и с точки зрения потребления памяти, с точки зрения CPU, то есть все гораздо стало быстрее выполняться. Поэтому очень рекомендую на него посмотреть. На самом деле, внутри себя, под капотом, скажу так, это на самом деле JIT-компилятор. То есть мы, по сути дела, сам JVM, вот такой весь стек мы не переписывали. Мы на самом деле переписали только JIT-компилятор, который ранее был написан на C++. Мы их полностью переписали на Java. И вот этот вот JIT-компилятор, он стал работать гораздо лучше. Вот, очень рекомендую попробовать. Так, и то есть он поддерживается с Java 8, начиная. Вот, уже можно использовать. Причем есть GraalVM сразу же упакованный, готовый своей JVM внутри. Есть, можно также сделать подключение к существующим JVM через Java Compiler Interface. Тоже в документации все это найдете. А, вот с точки зрения, значит, инструментов, которые предоставляет Oracle для разработчика, то есть с точки зрения разработчика, если вы переходите, решаете перейти к Cloud Native средам, но боитесь пока запускать вашу workload в паблике, вы можете просто пока использовать паблик облака, его инструментарий для своих каких-то тестов, для каких-то своих проектов, которые так называем, инкубаторе, да. Потом уже, соответственно, чтобы уже переносить вот свой workload куда-то, свой private дата-центр, либо какую-то вот нагрузку, которая будет у вас развернута, Kubernetes, on-premise вариант, такие вещи тоже возможны. Потому что на самом деле в облаке уже все эти инструменты, они преднастроены в одном едином пакете. Я еще, кстати, ожидаете у нас скоро, очень скоро, я не скажу когда, выход такого мегапроекта, называется Verazano, если я правильно произношу. Вот он еще больше упрощает жизнь разработчика с точки зрения использования нативных средств в облаке. В нем отдельно, как будет выход, тоже сразу о нем сообщим и сделаем дополнительный анонс и презентацию. Здесь тоже буквально пробегусь в двух словах. Oracle Functions тоже рекомендую посмотреть. Oracle Functions – это еще более абстрактный уровень над микросервисной. Это уже отвязка от контейнеров, полная отвязка от контейнеров, где программист говорит, работать. Я работаю с функцией. Мне вот есть функция А плюс Б, да, мне результат С. Я работаю с функцией. Мне неинтересно, как что под ней, на чем она работает. Я работаю только с функцией. Вот мы тоже это поддерживаем. На самом деле в AWS есть похожие, это называется у них, насколько я помню, лямбда вычисления. Вот у нас есть только тоже свое выражение, Oracle Functions. Очень удобная и очень интересная технология. То есть рекомендую на нее посмотреть. API Gateway с точки зрения управления роутингом ваших сетевых запросов к вашим сервисам.
тоже у нас в облаке он присутствует, можно использовать наш API Gateway, причем API Gateway можно развертывать также в on-premise варианте. Есть отдельный сервис Cloud Events, можно, позволяет вам выполнять вот именно, как я уже говорил, в оркестровках, там, VS хореография, да, вот хореография это как раз о событиях, и как раз вот Cloud Events позволяет вам делать паттерны enterprise уровня именно на событийные, то есть он там сумасшедшее количество событий обрабатывать в секунду, позволяет создавать себе надежные микросервисные приложения и надежно ими управлять. Он несколько расширяет те события, ту событийную, которая закладывалась просто ранее в обычных стрим-сервисах, вот, потому что еще подключает события, которые происходят само внутри облака, внутри самих сервисов, вот именно клаудных сервисов, и расширяет эту функциональность, становится это все более гибко настраиваемо. Коллеги, я на этом все, потому что времени уже осталось очень мало. И если у вас времени уже... Вопросы, кстати, к сожалению, на вопросы времени совершенно не осталось. Мне говорят, что мы уже отключаемся. Поэтому, коллеги, всем большое спасибо. И адрес почты вы, я надеюсь, видите на экране. Вот, можете писать мне, а там, либо Яну, либо сразу нам с Яном. И задавайте вопросы, мы стараемся оперативно на них ответить. Надеемся, что было интересно. Всем спасибо.